Едем мы, помчимся, на оленях утром рано. Разрешите? Входи, входи, дорогой. Входи. Присаживайся. Спасибо, я постою. Значит так, товарищ Кошачий. Возьмите, записывайте. Да-да. Возьмите семги, лососины. Знаете, а еще лучше копченые осетринки. А знаете, что еще лучше? Лучше возьмите и то, и другое. Колбаски возьмите, московской, копченой какой-нибудь. Можете взять консервы, но подороже. Подороже. Сайры. Вот вы всегда так, товарищ Кошачий. Может, еще кабачки фаршированные, а? Или фасоль? Наш сосед на недавнем банкете выставил консерву из налими печенки. Пальчики оближешь. Не сайру, а крабы. Пишите. 20 коробок крабов и 5 кило черной зернистой икры. Семен Семенович, а немного ли, а? Ну, в прошлый раз 3 кило брали и вполне хватило. Это по-вашему, дорогой мой, хватило. А по-моему, не хватило. Я сам следил. Семен Семенович, ну это нам обойдется 125 рублей и 50 копеек. Ну и что из этого вытекает? А из этого вытекает, что нам эта икра обойдется. Так, 500 рублей за полкило. Знаете, я давно хотел сказать вам, товарищ Кошачий, что у вас нет размаха. Банкет, так банкет. Закуска горячая, даже 2 горячих. Пломбир, фрукты, овощи и все, что для этого нужно. О, Господи, а? Но зачем же нам такой масштаб? Ну, я понимаю, мы выполнили план. Ну, можно ведь поставить чаю, купить тортику, бутербродики с красной. Ну, и чем плохо, а? И кроме того, на прошлой неделе был банкет уже по поводу 50-летия управ делами. Я вас все-таки не понимаю, товарищ Кошачий. Извините, но вы какой-то болезненный человек. Скупой. У нас что, бакалейная лавка или мы частники? А? Вот вы мне ответьте, мы частники, товарищ Кошачий. Ну и потом купите же вы, наконец, приличный сервиз. А? Ну подаете черт знает на чем. Пластиковые стаканчики, загнутые вилки. Разномастные, разнокалиберные какие-то тарелки. А в последний раз вино пили из каких чашек, а? Понимаете, про что я говорю? Понимаю, понимаю. Ну раз понимаете, то пойдите в магазин и купите все, что надо. Но ведь дорого это очень. Ну, Семен Семенович, в магазине же это очень дорого, вы меня поймите, Ну, ведь у нас определенный бюджет. Я вашего, дорогой мой человек, знаю про бюджет. Мы не воры, не растратчики. И домой в рукаве я эту еду не нашел. Ну зачем же нам так прибедняться? У нас нормальное предприятие, мы зарабатываем миллионы. И какую-то сумму определенную потратить на банкет мы просто обязаны. Наше предприятие убытков не несет. Если это ужин, то это должен быть настоящий товарищеский ужин. Надо нанять хороших артистов, а не эту деревенскую капеллу. Как она там? Ансамбль лиристов. А, да. Ансамбль лиристов. Ну, позови-ка, товарищ Кошачий, мне Валеру Касаткина, да? Но ведь Валера берет 3000 за одну песню. И не 3000 стоит у него каждая песня, а 2. Это не твоя забота. Но ведь ему еще придется такси заказывать. Ну какой же вы, честное слово, человек? Простите меня, товарищ Кошачий, но вы просто сквалышник. Ну какой-то скупердяй. Такой обобщенный тип, кстати, даже где-то в литературе описан. Вы Плюшкин. Вы Гарпагон. Вы Плюшкин, товарищ Кошачий, не надо мне возражать. Вот и мой заместитель, Лобанов Александр Александрович, жаловался на вашу бессмысленную мещанскую скупость.
Вы до сих пор не можете купить ему нормальной кожаной мебели. А ведь, между прочим, у него есть мебель. Вот у меня записано. Значит, у него большой письменный стол, кресло, стульев шведских 6 и еще один стол малый, графин. И, между прочим, бронзовая пепельница с собачкой. Еще есть кожаный диван. Не кожаный, правда, клеенчатый, но все равно новый. Выкинь к чертовой матери в окно этот клеенчатый диван. Чтоб завтра пошел и купил кожаный. Понятно? Но ведь кожаная мебель обойдется в 1,5 миллиона. Ну что, нищий, дорогой ты мой, что ты мне про деньги толдычишь? Я без тебя знаю, сколько что стоит. Я что должен, по-твоему, на табуретке сидеть? Или мой заместитель? Мы что, мало зарабатываем? Пойди, дорогой, и купи. Я не хочу с тобой больше разговаривать. Иди отсюда. Понятно. Слухайте. Слушай. Надоели вы мне здесь. Так, Сенечка, послушай. У нас все будет хорошо и дешево. Так, значит, 4 бутылки вина. Ага. 4 бутылки вина. 1 литр водки. Дюжину устриц. 300 грамм осетринки и полкило ветчины. Слушай, потом я сделаю весенний салат со свежими огурцами. И сварим кило сосисок. Здравствуйте. Что? Я что-то говорю, здравствуйте. Так, а что, тебе что-то не нравится? Да кое-что. А мне, например, не нравится, что сейчас 1 огурец стоит 30 рублей. Вот это мне не нравится. А на салат-то надо всего 2 огурца, 60 рублей и все. Да, огурчики, лососина, анчоус, что там, устриц, что там еще. Ты знаешь, во сколько все это мне обойдется? А? Я не понимаю тебя. Семен, это мои именины. Придут гости. Мы уже 3 года ничего не устраивали, а ходим, между прочим, ко всем. И бываем с тобой у всех. Это же просто неудобно. Почему неудобно? А? А неудобно, потому что это невежливо. Ну ладно. Ладно, дай сюда список. Дай. Ручку дай. На. Это мы вычеркиваем. Это мы тоже вычеркиваем. Это к чертовой матери мы тоже вычеркиваем. Это, пожалуй, мы тоже вычеркиваем. А что у нас остается? А ничего. И не остается. А вот что, Катенька. Купи ты килограмма 3 алепницкой картошечки и пару хвостов селедки и бутылочку водки. А? И никаких проблем. Нет, Ладно? да ты чё? Да это же невозможно. Да вполне возможно. Да. Каждый тебе скажет, что селедка – это классическая закусочка. Даже в литературе об этом где-то есть, я читал. А ты что, не понимаешь, что это будет скандал? Хорошо. В таком случае вместо селедки купи упаковочку шпрот, но не питерских, а возьми тульских. Они хоть и дешевле, но гораздо питательнее. Можно подумать, Сенечка, что мы с тобой нищие. Мы, дорогая моя, должны строить свою жизнь на основах строжайшей экономии и рационального использования каждой копейки. Сенечка, ты получаешь 50 000 рублей в месяц. Ну к чему нам прибедняться? Катенька, дорогая моя, я не вор и не растратчик. Я не обязан кормить на свои трудовые вот эту вот толпу жадных знакомых. Фу на тебя! Ну, я оставляю твой выпад без внимания. У меня есть бюджет, и я не имею права выходить за его рамки. Все. Понимаешь, не имею права. Вот в кого? Вот скажи мне, вот в кого ты такой сквалыга, а? Жадина, скупердяй, в кого? Ругай меня, родная, ругай. Ругай. Но предупреждаю, что финансовую дисциплину я буду проводить неуклонно. Что бы ты там ни говорила. Не говорила? А я вот говорю и буду тебе говорить.
Между прочим, наш Коля уже целый месяц ходит в рваных При чем тут кроссовках. Коля, Что? дорогая моя? При чем тут Коля? Нет, при чем тут Коля? Да, а не при понимаю. том, Коля, что он наш сын. Ладно, Коля. ладно, все. Не кричи. Ну, конечно, купим мы этому обормоту кроссовки. Но с течением Ну, спасибо. времени, с течением времени, понимаешь? Ну, что там тебе еще нужно? Говори скорее, может, арфу или рояль тебе надо поставить, Нет, а? Сенечка, арфы мне не надо. Ты табуретку купи на кухню. Вот табуретку мне на. Есть на чем сидеть, тебе нахрена табурет? А гости придут. На чем им сидеть? Сюда все не поместятся. Ты что, одного, два, трех человек, что ли? Ну а нахрена Арфу ты не столько хочешь? гостей поназвала? У нас маленькая квартира. И Конечно, холодильник, у нас не кстати, маленький. велик размерами. Огурцы ты не хочешь, ветчину ты не хочешь. Слушай, ничего ты не дорогая хочешь. моя, Да у прежде всех чем уже звать гостей, давным-давно надо было головой микроволновки есть. подумать, А у нас что даже ставить. микроволновки